А знаете ли вы, сколько секретов хранит данная щетка? Сегодня мы с этим и разберемся. Погнали! Здравствуйте, дорогие друзья, на канале Двойная Порция. Я недавно в интернете увидел видео 7 миллионов 600 тысяч просмотров с данной щеткой. В нем показывают, что в ней очень много грязи. Сегодня мы с вами ее разберем, посмотрим, нужно ли ее чистить и удостоверимся, правда это или миф. Погнали! Начнем с того, что щетка довольно-таки грязная в принципе изначально. Здесь вот куча волос, пыли и так далее. Но пылесосу уже 10 лет, если не больше, и он прям так хорошо загрязнился. Вот на этих махрушках, которые должны собирать волосы, в принципе они собрались, но не так много, как хотелось бы. Да? То есть здесь мы вот с вами видим, махрушка уже в принципе потрепана. Как я понимаю, разбирается она довольно-таки просто. У меня вот есть такой шпателечек. Все, и достаем их, вот эти штучки, хоп. И вот сюда хоп. О, отсюда уже, отовсюду вываливается пыль, посмотрите. Уже кусочек пыли мы с вами выбрали, да? А потом мы удивляемся, почему мы кашляем, чихаем и все тому подобное происходит с нами даже в чистой квартире. Так, достаем вторую. Ну и здесь мы, в принципе, во второй ничего не видим. Эти штучки мы отправим тоже чиститься. Все, в принципе, больше здесь ничего и нет. Единственное, что здесь какие-то прям налет. Ой, посмотрите. Прям что-то такое прилипло. Даже не знаю, что это. И в принципе все, да, как ее дальше разобрать? Никаких винтов, ничего здесь нету. Никакого крепления, то есть она цельносборная, и никак ее, в принципе, и не разобрать. И вот ломай голову, как она разбирается. А все довольно-таки просто. Можете как отвертки вот с этой стороны поддеть, допустим, вот таким вот образом. Опа, раз. И вот с центра, хопа, еще раз. Я еще не вижу, вы видите вперед меня. Ну, как сказать, конечно, пыли здесь дофига. Но не сказать, что так много, как показывали в видеороликах, которые мы с вами, точнее, которые я увидел. Да, здесь присутствует какое-то небольшое количество пыли. Вот эта вот пружинка вся засорилась, да, здесь закоксовалась уже пыль. Но, тем не менее, особого тут такого страха какого-то я не наблюдаю. Все это вычистится довольно-таки быстро и легко. Это мелкодисперсная такая пыль, которая забивается здесь, вот прям вот она как кирпич стала. Как кирпич, всем этим мы дышим, и это не есть хорошо. Все это нужно, конечно же, очищать, чтобы дома не было пыли. Чем мы сейчас и займемся. Переносимся в раковину и все это начинаем мыть. Вот таким вот образом сначала всю пыль стряхнем. У нас получилось целый, грубо говоря, больше коробка пыли. Посмотрите, целая гора. Все, это вытряхиваем. Это мы сейчас вытряхиваем в мусор. А пластик начинаем просто сначала ополаскивать, а потом зальем все это средством таким образом. И будем использовать вот такое вот турецкое средство DMX. Мы его как-то раз тестировали. Оно на кислотной основе, не на щелочной. Поэтому пластик не покоребит. Если оно есть на Яндекс.Маркете, я, конечно, оставлю ссылки. Можете перейти посмотреть. И вот эти штучки, которые нужны для сбора волос, тоже мы с вами зальем и вот так вот прям друг об друга, грубо говоря, почистим. И напоминаю, в любом случае используйте перчатки. Вся бытовая химия едкая. И ни в коем случае без перчаток работать нельзя. Не смотрите на меня. Все, и обычной кисточкой прям вот так вот. Вон, смотрите, какая грязь идет. Все, обычной кисточкой вот таким вот образом все промываем там. У кого нет, допустим, такой маленькой кисточки, можно взять вот эту вот. Обычный, грубо говоря, ёршик такой кухонный. Им еще, наверное, проще и быстрее. То есть, ну, он, конечно, разбрызгивает все в разные стороны, дай бог. Но, в принципе, очищает тоже быстро и, я думаю, достаточно качественно. И заодно еще и раковину почистили вот так вот. Средство пока осталось, что бы не использовать, правильно? В процессе очищения видим, что вот здесь у нас есть вырез. С этой стороны у нас его нет. Соответственно, вот таким вот образом, как дворник в автомобилях,
можем вытащить и вот эту резинку, и вот здесь вот все внутри тоже хорошенько промыть. Посмотрите, там грязь, и вот здесь, смотрите, какая грязь. Просто это все прилипшее. Сейчас я вам покажу. Это получится отмывать только вот таким вот образом, шпателем. Посмотрите, какая въевшаяся пыль, просто прилипшая. Но, тем не менее, все это отмывается, очищается и становится чистым. И все в обратной последовательности, вот таким вот образом все это сюда заводим. Все, резиночка есть. Улавливатели волос также ставим. Соответственно, как все это обратно собрать? Ставим пружинку вот сюда, которая у нас отталкивает нашу, грубо говоря, щетку. Вот эти вот пазы, вот эти два паза, соответственно, должны встать вот в эти вот пространства, да? Вот эти вот защелки встанут вот в эти вот отверстия. Данные отверстия предназначены для вот этих вот защелок. То есть все это мы аккуратно вот так вот вставляем. Ничего никуда не смещаем. Раз, два и вот так вот три. Вот такой вот интересный у нас тест-обзор сегодня получился. Нужно это делать, либо не нужно, я не знаю. За 10 лет я разбираю его в первый раз и собрал там, грубо говоря, кусочек, клубочек пыли. Не знаю, целесообразно это делать или нет, но для тех, кто прям фанатеет уборкой и чистотой, я думаю, это сделать нужно и можно. Тем более это довольно-таки просто. Подписывайся на канал, ставь лайки, пиши комментарии. Увидимся уже в следующем видео, где мы протестируем еще что-то интересное, что сэкономит твой бюджет. Пока!